Чужих ребятишек поглядывать. А ну-ка давай-ка и мы с тобой разгуляемся, да на старости лет позабавимся, слепим бабу огромную снежную, хороводы поводим с детишками. А давай-ка и правда с детишками вокруг елки с тобою потопаем. Может, наша печаль и забудется, может, грусть наша ветром развеется. Давайте, ребята, в круг выходите, будем хоровод водить, деда с бабкой веселить. А тем временем в лесу густом, в лесу холодном, ходил Дед Мороз. Там владения свои проверял. Поглядит по сторонам, и давай снег большими мешками вали, да примораживать, чтоб крупчатый был. Холодом дует. Метелью грозится, да посвистывает, то ногой топнет, то в ладоши хлопнет, то посохом постучит, а то голосом покричит. Это времечко мое, самое любимое, как подсыплю снегу мужику в телегу. Заметю дороги, что замерзли ноги, ветерком погожим реки заморожу, посвящу да потрещу, вас отсюда не пущу. Чтобы радоваться ему, да кутить, все метели до вихри крутить, только жаль ему внучку, Снегурочку. Засиделась одна в лесной глуши, а вокруг никого, ни одной души. Снегурка, Снегурушка, доченька моя. Снегурка, Снегурка, грустишь, не хочешь ли на волю? Хочу, хочу, с людьми побыть поближе. А что манит тебя телем родительский покинуть? И что ты у людей загнанного нашла? Людские те
и хороводы водят, и песенки поют, и Лелюшка, и Лелем называют. А разве хорошо поет Лель песни? Слыхала я и жаворонков пение, дрожащее над нивами, лебяжий печальный клич над тихими водами и громкие раскаты соловьев, певцов моих любимых. Песни Леля милее мне, и дни и ночи слушать я готова его пастушьи песни. Валялся всю неделю на печи, своя изъемка не топит.
дров не стало. Да где ж им быть? Они не ходят сами из лесу-то. Давно бы ты сказала. Не скажет ведь такая права. Да порж с собой, охапки две березовых нарубим. И ладно. Погоди, погоди. Смотри, смотри, боярышня! Да где? Дозволь спросить, далеко держишь путь, и как зовут тебя величают? Снегурочкой. Куда идти, не знаю. Коль будете добры, к себе возьмите. У вас в деревне я пожить хочу. Спасибо на милости. А у кого ж? Кто первый нашел меня, тому и буду дочкой. Да правда ли так? Да точно ли ко мне? Ну чем же я, старуха, не боярин? Ну правда, мы теперь не хуже будем других людей с красавицей такой. Возьмем старик Снегурочку, пойдем. Вот какая дочка у них теперь появилась. Долго ли, коротко ли времени прошло? Снегурочка жила у деда с бабкой. Старухе она помогала, ягоды, грибы собирала. Научилась кашу варить, научилась полы в доме мыть. Словом, дочка их хорошей была, и хозяйкой хорошей слыла. Песни петь она любила, хоровод с подружками водила. Много времени прошло с тех пор. Вот опять на Новый год на полозьях катит. Радуйтесь, ребятушки, всем подарков хватит. Только Снегурочка наша грустит, да в окошко печально глядит. Дед, бабка не знают, как быть, чем им дочку свою веселить. Снегурочка, что же ты все печалишься? Да на дорожку в окошко смотришь. Снова вот зима пришла, много снега принесла. А со снегом Новый год скоро уж совсем придет. Скоро Дедушка Мороз привезет подарков воз. Кто же дедушке поможет? Кто подарки в торбу сложит? Кто на этот Новый год всех детишек соберет? Я прошу меня простить и к Морозу отпустить. Я хочу с ним рядом быть и ребят повеселить. После праздника к обеду я опять сюда приеду. Ну, Снегурочка, ступай и Морозу помогай. Обещание не забудь и скорей в обратный путь. После праздника сбирайся, деда с бабкой не чурайся. И пошла Снегурочка искать Деда Мороза. Отпустили Снегурочку деда бабки. Надо торопиться Снегурочке с Дедом Морозом, собрать все подарки ребятам, да привезти их, да позвать всех на праздник. А Новый год-то все ближе, совсем уж мало времени осталось. Дедушка Мороз, ау, где ты? Я тут, Снегурочка. Уж устал тебя я ждать, за тобой хотел послать снег, метель да вьюгу, старую подругу. А теперь мы вместе с вами можем праздник начинать, хоровод водить кругами и друг друга поздравлять. С Новым годом, с новым счастьем я хочу поздравить всех. Пусть минует вас ненастье, пусть звучит веселый смех. Thank you.
это что еще за чудо? Извините, вы откуда? Что-то я на вас смотрю, но никак не узнаю. Что же, что бы я исправлюсь? И сейчас вам всем представлюсь. Подожди, Кикимора, у нас уже есть Снегурочка. А как она есть? Где же она? Так вот же она. Что-то я ее не вижу. Так вот же она, самая настоящая Снегурочка. И очень нам нравится, правда, дети? Да! Я сама так могу спеть.
Ирина, мол. А как это? Ну вот, как, например, все зверушки поют? Посмотри на свои глаза. Ну как, например? Ну вот, например, возьми вот эту песенку. Конечно. Ква, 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 ква. Талантливо поешь. А теперь-ка давай посмотрим, чья команда лучше. Давай, вот это я начинаю. Ребята и взрослые, вы все мои. А вы все мои. И вот моя команда будет петь. И вот кто лучше споет по зверинам? Вот мы докажем свое, да, ребята? А ну-ка давайте-ка мы все споем так, как спела бы эта собачка. Все, опять моя шапка, все, ребята.
Вам спасибо, что старались выполнить задание. А теперь, как ни печально, скажем... До свидания! А теперь я вот была злая, нехорошая. А после того, как я встретилась с такими хорошими детками и с их родителями не менее хорошими на этом утреннике праздничном, я теперь буду очень хорошей. Ничего плохого делать не буду. И скажу вам, над родными просторами веют белые вьюги, пахнет снегом и елками наш румяный январь. С Новым годом, детишки! С Новым годом, подруги! Пусть откроется радостно новый наш календарь. Молодец, Кирилл! Зимы в городах и селах, и никогда б не знали мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы, не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы. Не петляла бы лыжня, кабы, кабы, кабы. Кабы не было зимы, а все время лето, мы бы не знали кутерьмы новогодней этой. Не спешил бы Дед Мороз к нам через ухабы, лед на речке бы не замерз, кабы, кабы, кабы. Лед на речке бы не замерз, кабы, кабы, кабы. Кабы не было зимы в городах и селах,